Появилось сообщение, что российская бронетехника едет в нашу сторону, причем с обратной стороны, откуда мы приехали. То есть там Иловайск, а и тут, получается, к нам в спину. Журналист Ростислав Шапочников провел неделю внутри Иловайского котла. Он укрывался вместе с солдатами в окопах от минометных обстрелов и градов. Раненые есть! Ужасался количеству погибших солдат. Своими глазами видел российскую бронетехнику. Смотрите, матеря российские. Куда ходят ваши да, сыны? Туда? При выезде из города по мирному коридору Путина его автомобиль попал под обстрел. Эй, Пули пролетели совсем рядом. Здесь Со своей видеокамерой Ростислав стал свидетелем всего, что происходило в Иловайске. В городе, в которой не скрываясь, зашли регулярные войска Российской Федерации. Журналист вернулся домой без автомобиля, телефона, видеокамеры и ноутбука. Но живой. На тот момент была предельная концентрация, предельное самообладание. Задача была выжить. В распоряжении секретных материалов оказался его видеодневник. Эксклюзивные съемки из Зилавайска с 24 по 31 августа. Смотрите только у нас. Выловайс Ростислав отправился на своем ланосе. Он приехал в город, на тот момент контролируемый украинскими батальонами и военнослужащими. Перед солдатами поставили задачу – зачистить Иловайск от оставшихся вооруженных боевиков. Вот эту зону простреливали с постоянно. Здесь у них постоянно база была, грады системы были, техника их, не вооружение стояло. Через несколько часов все кардинально изменилось. Ростислав оказался вместе с бойцами внутри настоящего котла. На территорию города, на танках и с тяжелым вооружением зашли российские солдаты. Пока в Киеве идет военный парад, мы находимся здесь на передовой. Как говорят солдаты, мы сидим в голой жопе. Ни техники, ни реально нормального вооружения, ни людей. Это одно из первых видеообращений Ростислава. Всю ночь их позицию будут обстреливать из минометов и градов. На следующее утро после обстрела он, выйдя из убежища, обнаружит свой автомобиль сгоревшим. Податель вот, да. да, да, самое же главное. главное. После первой ночи в окопе журналист понял, что попал на настоящую войну. Был очень серьезный взрыв, скорее всего, с станка, буквально в 150 метрах от нас. Мы сразу прыгнули в окоп. Походу взорвали машину с боеприпасами. Вот были выстрелы, минут пять пахкали патроны. В общем, ситуация такая, вот, что мы реально находимся под обстрелом. Обстрелянных машин было много. Как и раненых солдат. Ношусь на крики «Медик, медик!» То туда подбегу, то там кого-то замотаю. Несколько до утра не дожило. В то же утро он увидел с десяток тел убитых украинских патриотов. Здесь же, в окопах и окружении, Ростислав постигал военную науку и в разы острее воспринимал боль солдат, с кем оказался рядом. Скажите, как провели последнюю ночь? Какая вообще ситуация по личным ощущениям? Ночь прошла довольно-таки тревожная. Когда тебя откладывают минами из неизвестной системы. залпу оружия – это одно, но когда ты ожидаешь, это совершенно другое. И смотришь, в какой стороне твои товарищи Бойцы разъяснили, из чего их обстреливают. Это миномет. Это Василечек оседал, знаете. Так три километра он там внизу до нас хлопки даже не горит. Показывали доказательства того, что Иловайск окружили не сепаратисты, а российская армия. Это часть российской винтовки «Винторез». ВСС. ВСС. В Украине таких винтовок нет вот подбитый украинцами танк. Неподалеку фуражка с типично российской кокардой и памятка военнослужащему, выданная главным военно-медицинским управлением Минобороны РФ. Здесь же в танке обнаружили рекламу Московского индустриального банка с информацией о кредитах для сотрудников Министерства обороны. А вот российская боевая машина пехоты. Жарилась так, что уж алюминий расплавился. Я заберу это. Это нужно. Это российская каска. Из э, системы оснащения России э, Ратник. Э, в цифровом камуфляже их. Смотрите, матеря российские. Куда вы ведете? Куда ходят ваши да, сыны? Куда правительство вашей страны на навчание. Вместе с добровольцами из батальонов парень ужасался методом ведения необъявленной войны. Самая жесткая была вторая ночь, когда нас конкретно накрыли, опять же, начали АГС, потом 80-й миномет, а потом САУшки. Работали настолько четко. Накрывали просто дом за домом. Миномет, динамит, динамит, я не прием. Это все русские десантники. Сепаратистов здесь, как таковых, уже совсем небольшой, совершенно небольшой процент. Ростислав понимал, что в Иловайске работают профессиональные снайперы. Точное попадание в водительскую дверь, где-то так, в районе головы водителя на ходу когда он ехал 60 километров в час действительно нужен чтобы опытный человек потому что единичная там не очередь пулеметная единичная выстрел в голову водителя опытные войны носили с собой иконы это еще с опасного витя местный там помогал нам машины делать говорит вот эту я тебе даю иконку и носи ее с собой признавались что даже в Афгане так не воевали по сравнению с этим это был детский лепер вот, а такого еще не было, когда один выстрел, и семь человек Я сразу буду... легло. Вот, разорвало практически на кусочки. Каждый день новые жертвы и бессилие из-за невозможности помочь побратимам. За эту ночь больше десятка двухсотых. Это без огневого контакта как такового. Это просто планомерное уничтожение наших ребята просто огнем артиллерии. Что будет с ними и Иловайском, солдаты узнавали из интернета и телевизионных выпусков. В окопах бойцы читали новости. Это означает, что наши части в секторе Д не смогли остановить натиск российских войск. Противник вышел в тыл группировки главных сил сектора Б, ведущих бой за Иловайск. Вместе с военнослужащими по вечерам смотрели телевизор и узнавали, что Путин открестился от солдат, которых послал в Украину, как пушечное мясо. Ростислав удивлялся, как президент России может так врать. Нас вот назад посмотрели новости по 21 о том, что Путин говорил, что нет никаких российских войск все у нас замечательно это там заблудшие десантники но ну, буквально за час до этих новостей э, подбили российский танк, который был в километре от нашей позиции Ой, мать. следующие ночи и дни под обстрелами сменялись небольшими вылазками на свет божий идем на перекресток сходим узнаем ситуацию может позвоним родным друзьям скажем, где мы что мы Вообще же в сутки фактически мы не выходили на, на, на связь. Их кормили местные жители. Местные сварили нам картошечку, нет, жиркое, нет, я так нет, понимаю. Быть, Отличная картошки. Вот нет, сейчас нет, мы нет. покушаем, уж реально нет, еды нет. особо нету. Но все ждали, когда смогут выйти из Иловайского котла. Когда приняли решение о выводе колонны из Иловайска, Ростислава посадили в бронированный Volkswagen. В колонне вместе с военными читал молитву. Да, давайте молитву краще прочитаємо всі разом. Матір Божа поперед. Повторяйте за мною. Матір Божа поперед. Син Божий позаду. Янголи по сторонам. Янголи по сторонам. Що сторона. буде мені, то й буде вам. Що буде, буде мені, то буде вам. І кожен про себе читає. По путі їх машина, як і вся остальная колона попала під обстріл. Его спасло то, что автомобиль был бронированный и замыкал колонну. Я понял, я сказал всем вперед. Скорость максимальная, всем вперед. Страшно важно. А гарантима. Спасло то, что автомобиль был бронированный и замыкал колонну. Впоследствии он узнает, что большая часть военнослужащих и добровольцев не выживут в мирном коридоре Путина. Ростислав успел скрыться в лесополосе. Почти сутки он пробыл в зеленке, а затем попытался добраться до блокпоста нацгвардии. Была информация, что вот в сторону Комсомольска стоит нацгвардия, что туда можно выйти пешком, как бы, ну, с белой повязкой. Но, как оказалось, это была неправда, и меня взяли в плен. Впоследствии журналист был передан вместе с другими военнопленными Красному Кресту. 200, 200 человек было убито сразу. <звы> сотни людей были ранены, и где-то 600-700 человек попало в плен. То есть примерно 80-90% тех, кто двигались в колонии, так или иначе пострадали. Лишь немногие люди смогли каким-то образом просто тропами какими-то выбраться из этого ужаса. Секретные материалы встретились с Шапошниковым в Киеве. Август 2014 года Ростислав запомнит на всю жизнь. Выбравшись живым из Зеловайского котла, он понимает, что оказался не на войне, а в тире в качестве мишени. Я видел своими глазами, как э, мы едем и по полю стоят э, техника, очень серьезная техника, это и минометы и пушки, э, которые просто нас расстреливали как в тире. То есть это было, это не была война, это не был бой, это было просто расстрел в тире. Не было ни одного шанса выбраться оттуда живыми в том составе, в котором ехала. Потери были колоссальные. Мать божья, жить назад. Сын божий, назад. Янголы по сторонам, янголы по сторонам. Это был репортаж человека, вырвавшегося живым из братской могилы в Иловайске. Он видел, как и чем сражается российская армия. Он выжил и готов бороться. Слава Украине!